накрытаться папером, вдаваться в себя мак, пытаясь даже подпаливать себе мавп, та собі руки. уже в другом году року летковый театр белый волшебник организовал КВС для детей, образовывать тех, кто приехал до нас из хода Украины. нету понятия да дети наши или не наши, не все наши, нет чужих детей, все дети наши, поэтому э, те дети, которые сейчас особенно попали там, в сложные ситуации, в связи с ситуацией в стране, нам очень хочется именно для них э, вот этот кусочек сказки, кусочек радости, кусочек добра подарите им абсолютно искренним, во-первых, нужно быть, да. правильно? Правильно, абсолютно да. искренним, потому что они не терпят вранье, и как бы, и мало того, они чуть-чуть забирают больше энергии. То есть они должны больше отдавать, чем у взрослого человека. Но они в итоге потом больше отдают. отдают. Если отдача пошла, да. если ты сделал что-то правильное, то потом отдают намного больше. Поэтому всегда молодые, вот на 35, пожалуйста. Смех, аплодисменты. Они Это всегда... самая лучшая награда. Да. Вот ты во время спектакля устаешь, но их поддержка, она тебе дает силу. Ми театру піратами діти переміщувалися від одного острова до іншого у пошуках магічного дзвіночка. Тут малеча пробувала себе в ролі фотомодели, а потім і справжніх митців та навіть маленьких кухарів. Ви тільки чули цей солодкий аромат новоспечених рогаликів. Вийшла дивовижна смакота Ділаємо для дітей кулінарний майстер-клас. для деток-переселенцев. Мы хотим их порадовать, побаловать сладеньким, чтобы они не просто э, попробовали, а сделали сами, поучаствовали. И это гораздо вкуснее. Детки благодарили. Но самое важное вот было услышать, когда ребенок попробовал, говорит, мама, очень вкусно. Это было. Еще я услышала такую фразу, мама, это самый мой лучший день сегодня. То есть ребенок вышел с таким хорошим настроением, с улыбками, с положительными эмоциями. Ну, а родители, конечно, благодарны. Я хочу на другому поверсе, по Малеча кидалася один в одного, то на третьому папір треба було обережно склеювати, або вийшло щось путнє на все про все 15 хвилин. Спробуй стигнути. Ми сьогодні ділим рибку закладку То есть мы деткам рассказываем о том, что наша рыбка очень волшебная, она помогает читать книжки, она умница, она им будет подсказывать, где именно они остановились, на какой страничке, чтобы они могли спокойно найти нужную страницу и читать дальше. Мы сегодня будем мастерить воздушный шар. Да, воздушный шар у нас является символом радости счастья, успеха и благополучия для нас и для наших деток. И у нас все материалы готовы, поэтому деткам остается это все собрать просто в единый образ, в единый воздушный шар. Хоча найбільше, звісно, дітей тягнуло туди, де проводилися різноманітні магічні експерименти. Тут нудьгувати не было коли ані дітям, а не Мы были хитнохи, -химии, но в химии там был взрыв, огонь было интересно. На фотосессию теперь пришли сюда, здесь очень вкусно пахнет. Мы не первый раз, мы постоянно посещаем, он очень довольный, и поэтому ходим стараемся ходить сюда. Мне очень нравится так все организовано, но хорошо, быстренько, чик-чик-чик. Дети не успевают устать в одном месте. Мне понравилось особенно быть обезьяной. Все, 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 Потом не мы не еще не делали все, ну закладочки и все такое. Закупился и благочинный характер. До него получился такой же детячий центр Днепра, фотографы, арт-центр-квартира, армия спасения. Для детей это очень важно. И особенно для переселенцев. Они знают, что они не оставлены, что о них кто-то заботится и что кто-то им что-то может дать. И даже такую хорошую программу, как сегодня. По завершенню квесту відбувся інтерактивний спектакль від театру Білий волшебник», у якому діти знову ж таки відправилися у навколосвітній подорож у пошуках загублених полюдків. Малеча активно брала участь у дійстві, підказуючи акторам. Традицію подібних заходів для дітей «Білі чарівники планують продовжувати, анонсуючи прем'єру нового спектаклю вже у жовтні. Тож долучатися до творчості та театру.